Друзья, всем привет! Меня зовут Оля, сзади меня вот такой вот огромный батут. И сегодня я вам расскажу кайф бизнеса в компании Skinny Body Care. Сейчас понедельник. Уже 4 года я живу без понедельников, без будильников, без начальников. Понимаете? Захотела Дианочка покататься на батуте, доченька. Мамочка, поехали, покатаемся. Да поехали, доченька, покатаемся. Но почему бы не покатать ребенка? Вот в этом сам, девчатки, кайф. Вы знаете, какой кайф? Вы даже не представляете. Когда ты не думаешь, что ты от кого-то зависим, когда на тебя никто не орет, когда ты знаешь, что с тобой есть твои партнеры, ты их видишь каждый день в чате, понимаете? В чате, конечно, бывает разная обстановочка. Ну, бывает, спонсор погудит, бывает. Но всегда есть взаимовыручка, всегда есть поддержка. И ты сидишь и просто зарабатываешь дома. Зарабатываешь дома хорошие деньги. Потому что это классный бизнес. Это единственная компания, которая платит 70% от товарооборота. Представляете, девочки? 70% от товарооборота. За 15 минут за регистрацию одного партнера вы можете заработать от 2 до 5 тысяч рублей. От 2 до 5 тысяч рублей за регистрацию одного партнера. Вот вы только представьте. Это же просто... А как мне нравится, когда я вижу, как радуются девочки, когда растет у них команда. А как много добавляется новичков, а как много в чате радости, когда появляется новичок. И это правда важно, потому что вся наша жизнь – это ценность, которую нужно беречь, но нельзя ее убивать на работе по найму. Вы знаете, вспомнила сейчас случай, когда была риэлтором и оставила однажды сына 7-летнего. Представляете, 7-летнего ребенка оставила с новорожденного доченькой и уехала на сделку, чтобы заработать копейки, просто копейки, 1000 рублей. У меня сердце обрывалось кровью. Я мысленно себя просто ненавидела, но по-другому было нельзя, потому что нужно было кормить детей, нужно было зарабатывать. Мне знаете, что страшно? Не страшно, а очень обидно. Блин, ну почему вот я раньше не знала о Skinny Body Care? Девочки миленькие, мамочки, бабушки, не мамочки, будущие мамочки, прибегайте к нам в бизнес. Прибегайте, мы вас всему научим, поселим вас в наш дружный чат. Всему научим, всего покажем. Всем пока-пока. Skinny Body Care – это супер. Пока.